Вжух! И всем привет, ребята! Вы на канале День Терминатор. Сегодня мы продолжаем снимать, как вы уже поняли по названию этого видеоролика, сегодня мы будем проходить игру по названием Метель. Да, ребята, в прошлом видео я не смог пройти первую главу. В общем, я не понимал, как с эти панелям управления, но когда я, в общем, ввожу неправильный код, мне предлагают пройти без кода через рекламу. В общем, я прошел через рекламу, мне тут, в общем, выскочило, типа, добро пожаловать в панель управления и управление помещением. В общем, я знаю, насколько двери так открываем. И открывается эта дверь, в общем. Так, ладно, давайте все подробно рассмотрим. Так. Да, кстати, извиняюсь за голос. У меня же, как всегда, с голосом проблема. Так, рукоятку мы нашли какую-то. Для чего эта рукоятка? Блин, ничего ж не видно. Шо? Ничего, ладно. Закрываем, в общем, эти штучки. Это рукоятка, наверное, для этой штуки, я вроде помню. Да, так. Я в общем, трохи смотрел прохождение и трохи как бы понял. Так, это для этого короче. Отодвигаем раковину и находим с вами ломик. Ломик для этой штуки, короче. Так, забираем и ставим, главное, календарь обратно. Как его поставить, кстати? Все, поставил. Так, эта штука для этой штуки, короче, которую мы будем с вами делать. Это у нас кирка. Так, надо еще бы кирку как-то найти с вами. Ну, еще одну часть, в смысле, от кирки. Кстати, я знаю, насколько так надо. И что мы тут находим? Мы находим тут отвертку. Так, сейчас мы все поставим на место. Закрыть. И выключаем панель управления. Смотрим, главное, чтобы мы ничего тут не забыли. Так, вроде бы все на месте. Кстати, давайте палку на всякий пожарный заберем. Так, календарь я вроде бы поставил. Так, закрываем. Все. Я ему, кстати говоря, этому маничелу поставил такую интересную масочку. Так, погоди-ка. Так, вроде бы я все на месте поставил. Панель управления выключил. Не так. Дверь закрыл. Все хорошо. Видимо, показалось. Да, видимо, ему показалось. Так, отвертка, насколько я знаю, это от унитаза того. Сейчас мы посмотрим, что он внутри. Я забыл, что это сделать. Так, ой, не то. Дверь открыть. И сейчас мы пойдем смотреть. Так, отвертка, насколько я знаю, от унитаза. Давайте ее открутим и посмотрим, что тут у нас. У нас здесь часть от кирки. Как раз таки нам нужно это. Кирка нам нужна, кстати, для того, чтобы мы бы разбили ту кирпичную стену. Нам надо же еще главное бы доску найти, для того, чтобы запереть двери, когда мы будем на лифте уезжать. Нам надо, главное бы найти еще болтарину, насколько я знаю. Это там шумит? Так, давайте найдем. Это рычаг для того, чтобы мы уехали на лифте. Так, давайте быстренько все мы сейчас исправим. Так, дверь закрыть, панель управления выключить. Вроде бы я ничего не забыл. Надеюсь, что я ничего не забыл. Кирку я забрал, все нормально. Рычаг это для лифта, насколько я помню. Что он несет? Подожди. Он какую-то штуку нам принес. А для чего эта штука? Ладно. Сейчас разберемся. Так, погоди-ка. Сейчас он проговорится. Надеюсь, что я ничего не забыл. Видимо, показалось. Отлично. Ему показалось. Так, для чего нам эту штуку он принес? Тут что-то есть? Тут как раз нам нужен этот болторез. И тут еще какая-то штука, по-моему, есть, да? Есть, но она не берется. Хорошо. Просто замечательно. Так, включаем панель управления. Дверь открыть. Так,
Болторез нам надо для вот этой вот штуки. Открываем, и что у нас здесь? Дверной засов. Как раз нам и нужен дверной этот засов. Так, значит, что мы делаем? Мы берем... Тут труп. Подожди-ка, это не тот ли человек, который тут записку написал? Кстати, ребята, тут я ж трохи играл, так как я вот нашел какую-то вот записку. Я вот открыл, тут какая-то записка лежит. Так, тут... В общем, тут... Так это не тот ли чел, случайно, который эту записку писал? Надеюсь же, это не он. Тогда кто это? А может, это он, кстати, но я не знаю. Так, ладно. Давайте вставим рычаг. А, сначала нужно поднять лифт. Ладно. Сейчас мы это исправим, это дело. Так, получается, мы, значит, пройдем главу первую, получается. Лифт включить. Нет питания. Нет питания. Ё-моё, так нам надо электричество получить. Подожди, это не вот это 220 случайно. А ну давайте попробуем. Лифт. А что ничего не надо? О, лифт. Нет. Что это за шум? Так, вставляем. Зачем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило Да, времени вот сбежать. запираем, короче, вот этот дверной засов и залазим быстренько. Так, быстрее поднимайся. Чё он так медленно двигается? Быстрее давай. Давай, быстрее. Да, давай. Чел дело говорит. Так. Ну, живо открывай дверь. О, мне уже говорит, чтобы я дверь открыл, но я его не послушаюсь. Давай быстрее поднимайся. Ну бегом. Ну что? Так, быстрее вставляем рычаг, поворачиваем и уезжаем. Наконец-то. Так. Ага! Что ты, ага? Где ты, черт возьми? А я уже в лифте. Нищеброд. Так. Быстрее поднимаемся. Быстрее давай. Ты проклят! Ага, будь ты проклят, скотина-то. Так, ну быстрее ж поднимайся, где он там? Не понял, мы что, в воду поднимаемся, что? Какого? А куда? А, все, фух, я уже думал, я в потупик. Что? Кто-то плачет? Так, надо быстрее помочь. Так, подождите, а для чего? А у меня еще кирка как-то каким-то образом тут оказалась. Так, давайте попробуем кирку и выбить. Блин, ладно. Ничем не могу помочь из-за них. Кто там плачет? Все, мы наружу вышли, наконец-то. Так, вы сбежали от маньяка. Время прохождения 11 минут. Нифига себе. 11 минут. Так, оставить отзыв, выйти в меню, следующая глава. Так, давайте посмотрим, о чем говорится в следующей главе. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. Ага. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Угу, значит, это тот маньячело, да? Так, значит, я так понял, мы будем спасать вот эту вот Эми, или как ее зовут? Или мы будем за нее играть, или как? Давайте посмотрим. Так. Не понял. Что? А, это реклама! Господи, я уже думал... Господи. И как ее пропустить?
А ее никак нельзя пропустить, ладно? Ухищритель экран... Бляха, неправильно выговариваться не могу. Ох, еще эти рекламы, говорю, задолбали. И вообще хочу, чтобы их вообще не было на свете. Кто их вообще придумал? Так. Ну пропускайся ты уже быстрей. О, спасибо. Так. Значит, я так понял, мы будем или спасать девочку, ту Эмили, или мы будем за нее играть. Ну и что? Я же нажал, нажмите. Ну, я нажал. Так. Подождите, это уже какое-то другое место. Подождите, это уже какое-то другое место получается. Это не то, которое мы в первой главе убегали, а это уже какое-то другое место. Подождите, вы что, хотите сказать, что у этого нафига домов или как? Или что, я не понимаю. Ладно. Так, давайте я трохи эту главу разберем, потом будем... Excuse me, boss. You have a text message. А, нет, уже... Ладно, давайте в следующем видео мы разберем эту главу. А пока что на этом видео мы с вами закончим. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Ну на этом все, ребята. Всем пока. Пау!